Я вас приветствую, и что-то у меня возникло желание вернуться к этому фильму, о котором я уже высказывался в далеком 2016 году. Высказался я, к слову, в тот раз не сказать, что лестно, потому что фильм не оправдал моих ожиданий, которые были завышены довольно интригующим трейлером. И если вы его смотрели, то наверняка помните этот звуковой эффект. You will become something remarkable. Ой, это уже не тот трейлер, просто очень похоже. И да, кроме трейлера, обещающего возврат к хоррорам 80-х, лавкрафтианскую атмосферу и карпентеровский боди-хоррор, ожидания особо больше ничем не завышались. Каст не обещал каких-то знаменитых актеров, а в режиссерском кресле не сидел именитый режиссер. Точнее, два режиссера, Джереми Гиллеспи и Стивен Костанский, которые до этого также вместе сняли только один фильм «День отца», о котором я бы вам с удовольствием рассказал побольше, но не буду. По ряду причин. Более того, фильм не мог похвастаться и большим бюджетом, который частично дособирался с помощью краудфандинга. А как известно, фильмы, снятые на краудфандинговые средства, бывают разные. В общем, давайте смотреть, как фильм смотрится сейчас, спустя годы и в каком-то смысле с заниженными ожиданиями. Начинается же он с того, что какой-то челик выбегает из дома, где случилась мокруха. Намокрил, к слову, не он, а вот эти вот два сударя, которые ведут себя так, как будто одного из них держали в этом доме в плену в качестве источника крови для древнего нациста. Челиксу же удается убежать, потому что судари остаются с дамой делать барбекю, непосредственно из дамы. Такое бывает, когда едешь на шашлыки с малознакомым мужчиной. Он не мог далеко уйти. Так и скажи, что тебе лень бежать, колени больные, одышка, сердце слабое, а не выебайся. Короче, сделав дело, судари садятся в машину и уезжают, оставив человека в странном одеянии дожаривать мясо. И к слову, я как автомобилист одобряю такую одежду у пешеходов в ночное время. Начинаются вступительные титры. Фильм Стивена Костански и Джереми Гиллеспи. Я ошибся. Я могу один раз ошибиться. Художники-постановщики Генри Фонг и Джереми Гиллеспи. Ну это пи***ц какой-то просто. Джереми Гиллеспи. Ну это, конечно, печально. Это печально. Джереми Гиллеспи. Мне по***. Я так чувствую. Джереми Гиллеспи. Вот какая разница? Ну вот какая разница? За время которых Челиксу все-таки удается убежать далеко, и его находит шериф, который патрулирует лес. Видимо, были жалобы на лесную братву. Или... Операция «Лесополоса». У меня тут, похоже, пьяный подросток. Или удолбанный. Клевая была вечеринка. А разве в лесу ночью бывают другие вечеринки? Зацените, какие телочки ходят на такие тусы. Тупо улет. В общем, паренек после ночной пробежки по лесу выглядит скверно, и шериф везет его в ближайшую больничку, где в этот момент дежурит врач, две медсестры, интерн, находится на лечении какой-то парень и ждут своей очереди дед с беременной внучкой. В общем, пациента экстренно принимают, а Дэниелу задают вопросы, которые сами напрашиваются. Что с ним стряслось, Дэнни? Где ты его нашел? На что он отвечает так, как будто у него спросили, каково это заниматься сексом во время месячных. Ну, у него кровь, Беф. Он залил меня кровью. Пациент же приходит в себя и пытается выписаться, но ему продлевают время пребывания в стационаре. Наступают характерные для ночи покой и умиротворение. Эдакое затишье перед бурей, во время которого мы узнаем, что Дэниел и Эллисон состояли в браке, но сейчас у них перерыв в отношениях по причине смерти новорожденного ребенка. У доктора, к слову, тоже умерла дочь, и он понимает, каково это – пережить такое горе. Проще говоря, у них тут сформировался своего рода кружок по интересам. И эта девчуля как бы зря в него вписалась. Извините, я не помешал? Нет. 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 Пойду проверю, не убила ли Беф моего интерна. Увидимся. За интерна можешь не переживать, а вот... впрочем... Проходит какое-то время, исчисляемое 3 кадрами, занимающими в общей сложности 17 секунд хронометража. Дэниел гуляет по больнице, и ему все никак не дает покоя это пятно крови, как будто ему уготована какая-то важная роль в сюжете. Ну, не настолько важная.
как вдруг Дэниел замечает странное поведение медсестры, Беверли, все хорошо. которую пару минут назад ходила проверить его жена и которая решила попробовать себя в паре новых амплуа в качестве косметолога и окулиста. И в обоих направлениях она достигла гиперуспеха. Пациента больше не беспокоит ни плохое, ни хорошее, ни вообще зрение, а ей самой не грозят возрастные изменения кожи. Это не мое лицо. Что? Бев, Я примерно так же реагирую на свое отражение в зеркале утром, если ночью перед сном выпил банку огуречного рассола. Да, бывает, я так делаю. Данная же сцена заканчивается предсказуемо. Сестра, что вы делаете на полу? Она молится. А Дэниел, поблевав и умывшись, теряет сознание. В этом состоянии его посещают видения как будто бы иного мира. После чего он приходит в себя, а пятно с его рубашки как будто исчезает, чтобы появиться в следующей сцене. Крутое пятно, короче. Еще в больничку приезжает окружная полиция, а точнее этот дофига важный дед. Я приехал, и я во всем разберусь. Если бы я не приехал, то бы пи***о было на... Который забирает у Дэниела ствол и пытается его пристыдить. Знаешь, Картер, твой отец был крутым копом. Что бы он сказал про это дерьмо? Может быть, что-то типа этого? Я слишком стар для всего этого дерьма. не против, если я позвоню в контору? Валяй. Но дозвониться не получается, связи нет, а радио как будто бы передает помехи прямиком из Silent Hill'а. Не могу связаться из офиса, Митчелл. Попробую из машины. Но и в машине рация молчит. Диспетчер, на связи Картер. Как слышите? У меня код 3, и мне нужна помощь. Диспетчер пылесосит. Зато к больничке пожаловали люди в белом. И это отнюдь не врачи. Скорее, адепты секты прописной истины Сергея Дружко. Если соединить между собой города Ростов, Таганрог, Шахты, получится треугольник. Дэниел тоже любит мемасы с Дружко, поэтому скорее идет ручкаться с братьями по разуму, но подвергается нападению. Боже, что это было? Это, дорогая, моя большая любовь. Да нет, не это. Это. Твою мать! Внутренние органы Дэниела в большой опасности, но ему каким-то чудом удается избежать участи героя фильма «Спасти рядового Райана». И я говорю чудом, потому что непонятно, как из этого положения он произвел такой бросок. И к слову, если бы у Дэниела не отобрали пистолет, этого бы не произошло. И без пистолета, из самой быстрой руки на Диком Западе, он превратился в мистера «Следите за рукой». И теперь, безоружного, его будут все игнорировать, Быстро, бросай ружье! Иди нахер. унижать Я могу подойти? и избивать. Ну а пока Дэниел возвращается в больничку, где снова теряет сознание или засыпает. Ведь с самого первого его появления в фильме он безуспешно пытается поспать этой ночью. Спишь, поди? У меня тут типа погоня. Надеюсь, что-то важное. Я смог остановить кровь. Премного благодарен. А разбудили зачем? И да, прирезали его примерно в то самое пятно. Пока же Дэниел был в отключке, он, во-первых, опять видел странный сон, во-вторых, медсестричка начала превращаться в Зоидберга, то есть на повышение пошла. И в-третьих, люди в белом не попытались вломиться в больницу, потому что, как мы потом узнаем, они скорее препятствуют тому, чтобы люди из нее вышли. Ну или они очень заранее заняли очередь за талончиками. В любом случае, разговор героев о необходимости баррикад прерывает истошный крик того бедолаги, до которого доебался Шагот ебаный, в которого превратилась медсестра. Помогите! Челика удается спасти. Он, пользуясь случаем, лутает скальпели. Что это? Монстряка же закрывают в палате. Огнеметов нема. Это же не полярная исследовательская станция, где огнемет нужен, чтобы... Надо. Тут еще внезапно в больничку вваливаются старые знакомые, пришедшие сюда за этим бродягой. И нам так и не объяснят, что такого он сделал, что эти двое, игнорируя довольно сомнительные обстоятельства... Вы вообще наружу выглядывали? Никто никуда не уйдет. Они собираются отовсюду. Что-то зовет их сюда. Решили, рискуя жизнями, за ним сюда прийти.
Тем более, что они, судя по всему, не местные, никого не знают и никому не доверяют. Мы ничего не знаем об этом месте. И об этих людях. Им нельзя доверять. Потому что те, кому они доверились в прошлый раз, выключили парнишке звук. Скажи ему. Он не может ничего сказать. Вот что сделали те, кому он в прошлый раз доверился. Бродяга, пользуясь всеобщим замешательством, берет в заложники беременную девушку. Доктор пытается его образумить, но получает скальпелем в горло. Потому что вовремя не осознает, что для боевого пенсионера он все же больше пенсионер, чем боевой. Поэтому ложится на пол да умирать свою жизнь. Хулигана же вырубает другой дед, и тут даже добивания не требуется. Как говорится... Тем временем Бет выбралась из палаты, и у нее есть разговор к этому деду по поводу тех 3 выстрелов. Что это была за хренотень? Дэниел, недолго думая, бежит спасать своего начальника или свой пистолет. И видит картину, похожую на белый танец на школьной дискотеке, когда самая красивая и привлекательная приглашает тебя, потому что это единственная возможность для нее станцевать медляк, а ты в 2 раза меньше и просто не в силах сопротивляться. Для деда же по всем показателям это последний танец. Несмотря на это, Дэниел пытается помешать, но получает увесистого леща. Благо появляются Чип и Дейл. У старшего клинит винтовку, а младший, наглухо отбитый, кидается с топором на непонятную и совсем недружелюбную груду мяса с щупальцами. Иногда бывает полезно посмотреть хентай, чтобы знать, что тебя может ждать в такой ситуации. И если не брать во внимание мерцающий свет, трясущуюся камеру, преимущественно крупные планы и кучу склеек, то практические спецэффекты очень даже на уровне. В тех самых крупных планах ебака выглядит вполне убедительно. Даже захотелось пригласить ее на танец, но не в этой жизни, потому что после пары десятков ударов топором она смертельно приунывает. Проще говоря, это нифига не нечто, несмотря на явную отсылку. Будь у нее что ценного спиздить, ее бы Родион Раскольников в одну каску размотал. Реальных же проблем мужикам подкидывают не мутанты и не фанатики, а одна беременная и одна непослушная женщины. У первой какие-то осложнения, поэтому нужно кисарить, а вторая хочет метнуться за анестетиками, которые в больнице, конечно же, лежат буквально под рукой. На складе. Дэниел же планирует сгонять в машину за дробовиком, чтобы ее сопроводить. Хорошо, но одна ты не пойдешь. Обещай, что дождешься меня, хорошо? Обещаешь? Да. И пока мужики, рискуя жизнями, добывают дробовик на протяжении 4 минут. Какого хрена ты там копаешься? Да, это занимает чуть больше времени, чем в GTA. Она, не дождавшись их, это ведь недюжее терпение нужно, чтобы 4 минуты выждать. Идет одна, где ее благополучно похищает воскресший доктор. Где Элли? Ушла за лекарствами для Мэгги. Куда? На склад. Она сказала, что внутри не о чем беспокоиться. Мы с вами что, в разных больницах? Но отчасти она права, потому что кто мог знать, что доктора живет, как от новости, что пенсию принесли. Хотя 10 минут назад они сами сожгли чьи-то останки, на всякий случай, чтобы они не превратились в ебаку. К слову, у Дэниела теперь появился дробаш. А ствол я оставлю себе. В связи с чем у него снова отрастают яйца, и он начинает диктовать свою волю. Так, уверен, ты легко сможешь выбить из меня все дерьмо, но думаю, это моя привилегия ненавидеть собственную жену, так что завали-ка пасть. Если хочешь что-то сказать, говори, мудак убогий. Раньше со мной никто так не разговаривал. Ну и далее он с этим мужиком идет на склад. Жену не находит, зато до него дозванивается доктор, который непонятно зачем вообще звонил, потому что путного он все равно ничего не скажет. А ответить на простой вопрос... Пожалуйста, скажи, где Элисон. Пожалуйста. Ему впадлу. Не бойся, Дэниел. Я ей помогу. Я всем вам помогу. Поэтому Дэниел принимает решение спуститься туда, откуда поступил звонок, взяв с собой этих 2 сударей и выслушав на дорожку от бродяги, чем занимался доктор дома в свободное от работы время. Вот это, кстати, его дом. Давал нам порошка и смотрел, как мы трахаемся. Там была толпа народу, одетого вот так. Они убивали и приносили жертвы. Они заставляли людей меняться. Я это видел. Проще говоря, Ктулхуфхтагн. Этого счастливчика, к слову, они берут с собой, чтобы не скучал, видимо. Ну и в общем спускаются они в подвал, где однажды случился пожар. А там...
нет, там в подвале еще один подвал. На данном континенте это распространенная практика. Параллельно с этим нам показывают доктора, который проводит себе косметологические процедуры, наподобие тех, что себе сделала медсестра. Видимо, они прошли одни и те же экспресс-курсы по косметологии в интернете. Ричард, пожалуйста, не делай этого. Но я уже все сделал. Ну здорово. Видимо, осталось дождаться, когда спадет краснота. Впрочем, помимо этого, он еще наваливает всякого сектантского бреда, который в контексте фильма чистая правда. Ты знаешь, куда попадешь, когда умрешь? Да вы хоть раз задумывались об этом всерьез? Уверен, что нет. А я вот задумываюсь порой. Я буду путешествовать и перерожусь во что-то иное, как гусеница становится бабочкой. Я могу вам это научно доказать. И рассказывает про то, что в больничке еще живут результаты его прошлых не совсем удачных опытов. И некоторые из этих ранних ошибок все еще здесь, с нами. Видишь ли, они хотели умереть, но я не мог им этого позволить. Вообще-то, именно они вызвали пожар, уничтоживший эту больницу. А потом показывает, что Эллисон внезапно беременна. Это называется монтаж. Нет, боюсь, об то, как это называется, язык можно сломать. Ну и посмотрите на лицо счастливой мамаши. А ребеночек-то какой активный, наверное, родится сразу с барабанной установкой. Или чернокнижник. Тем временем мужики встречаются с обитателями подвала, у которых плохо развиты социальные связи. Потому что пока один урод лбом забивал арматуру в стену, у другого урода все это время был молоток. Гостям они, к слову, тоже не рады, поэтому приходится сократить их популяцию. У мужика начинаются галлюцинации. В голове. Он у него в голове. Он видит свою жену и такой: «Запомните, на чем мы остановились, я скоро вернусь». Дэниел пытается вытащить бродягу из этой передряги, но тот такой: «Теперь покатай меня, а? Я-я-я!» Дэниел против, поэтому бродягу утаскивает местный йог. Но не Сатот, роль которого, кстати, исполнил человек с самой обворожительной улыбкой – Трой Джеймс. Жаль, из-за грима ее не разглядеть. Ну и еще он умеет вот так и так. Благодаря чему Трой принял участие в большом количестве фильмов. В основном в ужасах. Хз почему. Наверное, из-за одновременно криповой и обворожительной улыбки. Кстати, вот это тоже он. Ну да ладно, Дэниел же ливает с данного мероприятия. Он видел достаточно. Тем временем наверху беременная вынуждает деда улыбнуться горлом. Потому что она, сюрприз-сюрприз, сектантка. Доктор Пол, великий человек. Мне повезло носить его дитя. Повезло — это когда в лотерею выиграл. Или не нашел свою девушку в числе бывших вебкамщиц. А то, что ты сейчас сказала, это хуйня какая-то. Азиаточку же она не трогает, оставляя ее на волю шох в белых халатах. И до конца фильма про нее можно забыть. Поэтому вернемся в подвал, где мужики дружно галлюционируют. Эти двое оказываются в своей квартире, по всей видимости, где случилась некая трагедия, унесшая жизни матери и маленького ребенка, за которых эти судари и мстят теперь. В результате непродолжительной возни морок спадает, а Дэниел находит жену. Мне страшно. Нет, Эллисон, я здесь, я рядом. Посмотри на меня, все хорошо. Но трогательный момент воссоединения портит знакомый голос. Дэниел, я знаю твою тайну. Я все увидел по твоему лицу. В ночь, когда Эллисон потеряла ребенка. Это было облегчение. Может быть, он в тот момент из туалета вышел. Просто так совпало. Чё ты доебался? Ну и морок опять-таки спадает. Я дал ей то, чего она хотела. Она теперь мать. Дэниел видит, что его жена слегка изменилась. Волосы покрасила, губы накачала, щупальца отрастила. Ну и вот это вот все, что женщины обычно делают, чтобы не нравиться мужчинам. Как я тебя оттаю? Воу. Ты серьезно? А ничего, что здесь очередь? Дэниел же решает подать на развод, потому что ребенок явно не его, да и жена уже не та, что прежде. А потом бац, и Дэниел уже стоит в каком-то зале с большим треугольником. Скажи мне, что ты видишь? Большой треугольник? Я вижу чудовище, возомнившее себя богом. Это такой своеобразный тест Роршаха.
Ну и в общем голос накидывает еще какого-то кринжа про жизнь, смерть, великое ничто. Я не позволю смерти стать концом. Я отрицаю Бога. Есть нечто намного старше, великое ничто. Мы ничто. Мы атомы. Ничем другим обойтись не могу. А Дэниела снова используют в качестве подставки для ножей. На этот раз успешно. Появляется и конкретно похорошевший доктор, чью внешность как будто бы потом спиздят для своих нужд создатели одного популярного сериала. Теперь смотри, ты будешь моей аудиторией. Слова начинающего ютубера, который сделал свое первое видео и показывает его своему родственнику, другу, коту. Доктор начинает что-то болтать на непонятном, и треугольник отодвигается, а за ним... В другой раз. Нет, на самом деле он открывает двери в ничто просто, чтобы в подвале стало светлее. Ну и проветрить заодно. И тут у девчули возникает вопрос, а тому ли я дала? Но уже поздно, ребенок бесцеремонно вышибает ей дно. И как в случае с Элисон, этой девчуле доктор тоже вкапустил какого-то страшного долба. Его имя – Детское личико. Он играет в смерть. Более того, эта девочка... Это она. Видишь? Как я тебя оттаю. Воу, хорош. Она же только родилась. Это попахивает чем-то очень нехорошим. Может, это то, что ты не понимаешь. Это новый жанр. Новорожденная Стоп. Я не хочу слушать дальше. Благо появляется это дуо. Стоп, а почему у него дробовик искрится как мушкет? Хотя я знаю, просто не очень качественный реквизит. Удивительно, что при съемках никто не пострадал. Ну и в общем они отвлекают на себя это новорожденное нечто. Пока Батек с понтом дела под шумок пытается уйти за хлебом, растворившись в ничто. Но Дэниел не дает ему это сделать и ныряет вместе с ним в треугольник. Hey, you. Finally awake. You were trying to cross the border, right? Тем временем ультра-мега-гиперлялька вовсю множественно пенетрирует щупальцами взрослого мужчину, из-за чего молодому приходится спалить к чертям собачьим эту срамоту на глазах у матери. Да, она решила заглянуть буквально на секундочку, на огонек, так сказать. Но чтобы прожарить такой кусок мяса, огонька надо побольше, поэтому приходится убегать. И как пацану повезло, что в больнице есть вот такие сдвигающиеся стены, благодаря которым ему удается спастись от ебаки. И несмотря на то, что они так-то были где-то ниже на пару этажей, он оказывается наверху. Колдунство, короче, ну или его просто попустило наконец. А все произошедшее он видел в бреду, валяясь с температурой 37,5. Но нет, это все случилось на самом деле. Фильм вообще основан на реальных событиях. Треугольники существуют, и они хотят захватить мир. Вот, взгляните сюда, это скрытая камера. Хотите верьте, хотите нет. Ну а пацанчик, побродив по больничке, находит интерна, которая смогла за себя постоять. Наверное, потому что эти чудики в халатах бестолковые, как штурмовики в «Звездных войнах». Ведь за весь фильм они так никого не убили и не поймали. Нам же напоследок показывают Дэниела и Элисон, которые снова вместе и снимаются в рекламе жвачки. Ну или они попали на планету Палпатина и теперь любуются новой моделью Звездного Разрушителя. Или что-то типа того. Конец. И не знаю, поняли ли вы по моему пересказу с кринжовыми юморесками, но фильм годнота. Уж не помню, как и чем я его смотрел в первый раз. Неужели мои ожидания тогда были завышены так сильно? Но повторный просмотр кардинально изменил мое отношение к этому фильму, который мне почему-то запомнился медлительным с малым количеством экшена. Хотя на самом деле фильм очень динамичный, и суета в нем начинается буквально с первых минут. А дальше одно действие подхватывается другим так же ловко и вовремя, как будто это воздушная акробатика. Что уж говорить, первого монстра тут показывают почти на 20-й минуте. Да, с трясущейся камерой, мерцающим светом, большим количеством склеек, но тем не менее. В техническом плане у фильма, который снимался частично на краудфандинговые средства, тоже все в порядке. Операторская работа, практические спецэффекты, актерская игра не вызывают вообще никаких нареканий. Нарекания вызывает сюжет,
которому как будто бы чего-то не хватает для его понимания. И возможно, тут дело в том, что сценарий пришлось слегка порезать, потому что Стивен Костанский и Джереми Гиллеспи слегка переоценили свои возможности или недооценили свои амбиции, или, проще говоря, бабок им не хватило. Ведь, как я понял, на по сути камерный фильм, снятый на натуре, то есть в бывшей школе, понадобилось больше денег, чем они рассчитывали. Как минимум, по финансовым причинам пришлось отказаться от некоторых монстров, которых должно было быть в 2 раза больше или что-то типа того. Ну или некоторую недосказанность можно списать на то, что это фильм в жанре лавкрафтовских ужасов. А вы давно читали Лавкрафта со всеми этими его необъяснимыми и неописуемыми вещами, которые человеческий мозг не способен понять? Ну вот то-то же. Пытаться разобраться в скрытом смысле картины тоже как будто бы бесперспективняк. Потому что вот что, например, означают эти треугольники, которым по сути поклоняются сектанты. Я почитал немного о том, что сия геометрическая фигура означает в разных культурах, и все равно не понял. А вот что по этому поводу сказал один из режиссеров. Все эти вещи, связанные с пирамидами и треугольниками, остались без ответа и двусмысленными, чтобы зрители могли интерпретировать их так, как они хотели. Вот и ищи после этого скрытые смыслы в фильмах. В то же время в приступе СПГС можно предположить, что под пустотой подразумевается опустошенность человека, пережившего горе. В данном фильме таковых 5, и они по невероятному совпадению оказались в одно время в одном месте. И это отнюдь не гипермаркет в Черную пятницу. И вот это нежелание мириться с естественным ходом вещей, с человеческой природой. Тебе правда нравится тот мир? Мир, отнявший у тебя сына. Знаешь, что случилось в ту ночь с твоим нерожденным ребенком? Пуповина запуталась. Только и всего. Странно, правда? Несовершенство природы. Я могу это изменить. Ведет к чудовищным последствиям. Ну или как-то так. Прав я или нет, но несмотря на такую интерпретацию, в отличие от тех же хоррорам, которые выходят сейчас, этот фильм без проблем смотрится и просто как боди-хоррор про сектантов и неведомый параллельный мир. В духе олдскульных фильмов ужасов. У меня же на этом все. Всем спасибо за внимание. А вы не забывайте заглядывать в описание к видео или в закрепленный комментарий, где есть ссылки на мой Бусти и Twitch, где мы на стримах пару раз в неделю смотрим фильмы. О стримах я, кстати, оповещаю в своем телеграм-канале. Ссылка все там же, в описании к видео или в закрепленном комментарии. Все, пока-пока!